психосоматика простуды у женщин. Связана она с переутомлением, с невысказанными эмоциями, например, гнев, обиду вы затаили в себе, закопали это, да, проглотили, страхом перед будущим и потребностью просто в отдыхе или во внимании. Болезнь, значит, показывает, что необходимо остановить вот этот бег, по которому бежите, да, каждый день, переключиться на заботу о себе. Вот, например, болит горло, допустим, да, это значит, у вас невысказанные слова, проглоченные обиды и страх просто выразить свое мнение. Насморк, например, да, это неуверенность в себе, застой, опять-таки, эмоции надо выражать, нежелание принимать какую-то ситуацию или человека. Так, кашель, да, кашель – это желание быть услышанной, подавленная ярость и несогласие. Вы кашляете, вы заявляете о себе. Высокая температура – это высокий уже гнев, когда это сгорание на работе, высокий уровень стресса. Что ведет к этой простуде у нас, да, например, это синдром отличницы, когда вы стремитесь уже контролировать все процессы дома, на работе, везде, все должно быть идеально. Это приводит просто к перегрузкам. Запрет на отдых себе, есть такие люди. Тело здесь сдается только тогда, когда болезнь вынуждает уже лечь, да, вот. Низкая самооценка – это нелюбовь к себе, ведущая к снижению иммунитета. Вот, взаимосвязь такая. Потребность в заботе. Простуда просто – это законный способ получить внимание близких и делегировать какие-то, может быть, вещи, да. И для предотвращения таких вот состояний важно учиться выражать эмоции, во-первых, свои, делегировать обязанности и устраивать отдых до того, как организм вынудит сделать это через болезнь.